Что-то чихает. Киска, кис-кис-кис, киска. Покушала. Киска покушала. Чья киска? В районе Волгоградской улицы. Приблудилась. Может, чья-то, может, кто ищет. Хорошенькая такая, ласковая. Так просит, чтобы ее погладили, мявкает. Киска, киска, покажись, покажись. Вот, покушала и моется. Видите, какая чистоплотная. Киска, киска. Ой, что-то чихает. Ну вот это плохо. Может, какая инфекция? Что-то чихает.